Привет! Я хочу вам сказать, что у меня уже есть кошелек Kiwi. В описании оставлен номер, чтобы, если кто бы захотел донатить, задонил. А сейчас будем атаковать в КВ. Так у меня не получилось. Вам сразу говорю, не звоните мне по номеру, который я оставлю в описании, потому что это вам будет слишком дорого стоить. Всем удачи, всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь. Love is you.